Ну что, Виталий Владимирович, начнем с вашей спортивной молодости. Как вам удалось в 1993 году одновременно закончить институт физкультуры и подготовиться к чемпионату мира в Штутгарте? Вы же тогда привезли бронзовую медаль, не так ли? Я всегда любил учиться. В 1993 году я закончил институт физи физической культуры, затем Национальный технический университет ХПИ. Да сейчас я студент Харьковского института государственного управления. Что касается 1993 года, параллельно учились, тренировались, и тот год был достаточно успешным. Я стал призером Всемирной универсиады, и впервые команда Украины поехала на чемпионат мира, и там мне удалось завоевать бронзовую медаль. Когда я приехал в чемпионат Европы зимнего, получилось так, что мне пришлось сдавать легкую атлетику и прыжки в длину, я не сдал ее с первого раза. У преподавателя было другое видение прыжка в длину, чем у меня. В вашей биографии сказано, что вы серебряный призер чемпионата СССР и матча СССР-США в Якогаме. Это в 1992 году, когда Советского Союза уже не было. Как так получилось? Да, в декабре 1991 -го года Советский Союз перестал существовать, но команда, сборная команда СССР и СНГ в 1992 году выезжала на международные соревнования. Не посчастливилось в составе сборной команды СССР и СНГ выступить на чемпионате Европы, на европейских э, играх, на матче шести стран во Франции и на матче СССР-США. Тогда, по большей части, это где-то была политическая составляющая, хотя уже не в таком объеме, как было раньше. Мы вылетели в Японию, очень многие задавали тогда вопросы, что у вас, как у вас, как теперь будет. Общего понимания не было. Сложилось так, как сложилось. Наша задача была была выступать, показывать результат. Мы это сделали. Вы с 1978 -го года выступали за Динамо. Именно поэтому большинство харьковских участников Олимпийской сборной Украины из Динамо. Общество Динамо это общество с 90-летней историей, со своими традициями. И в Харькове, да и, в общем-то, на Украине является сильнейшим. Да, вы правы, 19 спортсменов, которые поедут представлять э, Харьковщину на Олимпийских играх из 29, представляют общество «Динамо». В составе сборной Украины более 100 спортсменов-динамовцев. Э, это сильнейшее общество, я не вижу здесь э, ничего необычного для себя. В 10 лет меня приняли в юный «Динамовцы», тогда это была традиция. Э, прошел все этапы, детскую школу сначала на Коммунаре, затем в Динамо, э, спортинтернат, э, институт, сборная Украины, сборная СССР, опять сборная Украины. На всех э, протяжении моей спортивной карьеры выступал за общество Динамо. Да, это родное мое общество, и я считаю, что мы должны гордиться тем, что у нас э, есть такие традиции, есть такие спортивные общества. И то, что наши спортсмены, представляют это общество, будут выступать на таких знаковых соревнованиях, как Олимпийские игры. А что вообще из себя сегодня представляет спортивное общество «Динамо»? Для каких силовых структур это общество является базовым? В структуру «Динамо» входят милиция, ну сейчас полиция, СБУ, прокуратура, погранвойска. Они являются коллективными членами, выступают на соревнованиях, ведомственных соревнованиях за общество «Динамо» проводит учебно-тренировочный процесс на спорткомплексе Динамо. Если необходима методическая помощь тренеров, инструкторов, никаких проблем не возникает. Насколько я знаю, сейчас национальной полиции предоставляется методическая помощь и рекомендации в плане общей физической подготовки в процессе подготовки полицейских. Харьковская организация, возможно, самая большая или одна из самых больших, которая осталась на территории Украины, но надо учитывать тот факт, что общество «Динамо» зародилось в городе Харьков в 1924 году. Харьков на тот момент был столицей Украины, советской Украины. И у силовиков было принято решение организовать свое спортивное общество. Им стало общество Динамо. Ну, кроме Динамо, я еще помню спортивное общество Буревестник, трудовые резервы. Какие сегодня спортивные общества остались в Харькове и какова их материально-техническая база? Это правда, что с 1 января 2015 года все детско-юношеские спортивные школы переданы на финансирование в областные бюджеты? На сегодняшний день осталось только четыре общества, физкультурно-спортивных общества. Это «Динамо», «Спартак», «Украина» и «Колос». К сожалению, только общество «Динамо» имеет свои спортивные сооружения. И у остальных назвать это спортивное сооружение, их, их либо нет вообще, либо их назвать невозможно. Полная разруха. И грустно об этом говорить, но это уже остались те следы, того могущества и той славы, которую когда-то то или иное общество занимало на определенном этапе в определенное время. С 1 января 2015 -го года финансирование детской и школ передали на органы местного самоуправления. Нам были переданы 14 школ общества «Украина», 2 «Спартак», областная школа «Колос» и общество, дюшер, общество «Динамо». Передали юридически только эти школы. Своих баз не было. Когда мы объехали, посмотрели ту, то состояние, и с ужасом увидели то состояние дел, которое там творится. Не, мы их не оставили на произвол судьбы. Реформировали, оптимизировали. Но на сегодняшний день все, финансируются все школы в полном объеме. Я хожу на Тринские советы и знаю ситуацию, которая сейчас в детских школах которые финансируются с областного совета, она и одна из лучших, а возможно даже лучше, я могу смело сказать, в Украине. Это правда, что материальная база спортивных школ не обновлялась более 25 лет? И деньги для поездок на соревнования не выделялись долгие годы? Когда мы проводили в мае коллегию, и мы увидели ту разницу между школами, которые финансируем мы, и которые финансируются на местах. На местах не закладывается учебно-спортивная работа, у них максимум заработная плата. Чемпионат области. С районов никто не выезжает. Почему? Не заложено в кашторосе. Почему? Нет денег. У нас это все есть в полном объеме. Этим можно, возможно, гордиться, но это грустно. Поэтому наша задача сохранить детей, которые занимаются в этих школах, сохранить эти тренерские кадры. И все-таки в детях наше будущее надо уделять им должное внимание. С чем вы столкнулись, придя в департамент по делам молодежи и спорта обладминистрации? администрации? Вы же пришли при Балуте. Опишите ситуацию с харьковским спортом два года назад. Ну и динамику, наверное, за эти два года. С чего пришлось начинать? Когда я пришел в департамент, мы проанализировали ситуацию, что творится в харьковском спорте. Я ничего плохого не буду и никогда не говорил о предшественниках. Да, возможно, им... В в той или иной ситуации было трудно э, работать, э, не было достаточно финансирования. Э, в полном 2014 э, году календарь не в полном объеме э, выполнялся. Что это значит? Что, можем, такое, можем, календарь что такое календарь? Давайте представим. Э, чемпионаты области. Мы должны их провести по 7 видам спорта. У нас 39 олимпийских и более 50 неолимпийских видов спорта. Э, все наши соревнования выезды на все украинские соревнования, чемпионат Украины, Кубок Украины, различные все украинские соревнования, которые входят в общий республиканский календарь. Команды выезжали в полном составе, не было на это денег. Сейчас все областные соревнования, которые в календаре, профинансированы на 100%. Все они проведены, проведены на самом высоком по всем видам спорта. По всем видам спорта обеспечены финансово все выезды на все украинские соревнования, то есть это наши спортсмены выезжают в составе сборной команды области на, допустим, на чемпионат Украины во Львов, в Киев, в Одессу, ну в каком городе проводит министерство или федерация соревнования. Я полагаю, что за последние, возможно, десятилетия мы достигли такого результата. И я хотел бы отметить самое главное, что за два года удалось достичь, это то, что спортивная общественность нам стала доверять. Доверять нашим словам, доверять нашим обещаниям. Если раньше они воспринимали все наши начинания с некой долей скептицизма, то сейчас э, нам стали верить. Я считаю, что это самое большое достижение, которое нам удалось добиться за эти два года работы. Какие задачи поставил Игорь Райнин, заняв пост руководителя обладминистрации перед вашим департаментом? Став губернатором, Игорь Ранин поставил задачу. Харьковская область должна стать лучшей в Украине. Ведь только ставя перед собой самые высокие цели мы можем достичь результата. И с такой поддержкой со стороны областной администрации, лично губернатора мы станем лучшими. Я хоть и сам легкоатлет, но я отношусь ко всем видам спорта одинаково. Мы их единственно различаем на олимпийские и неолимпийские. Но это не говорит о том, что мы кого-то больше в большей мере финансируем, кого-то в меньшей мере финансируем. Э -э, номер один в этом году у нас — это главные старты четырехлетия — Олимпийские игры. Э -э, такое внимание, такой финансовой поддержки, моральной поддержки со стороны администрации э -э не было последних годов. Я сам выступал на Олимпийских играх и знаю, как в каких условиях мы тогда готовились. Но это были 90-е. Мы должны понимать ту ситуацию, которая была вообще в стране. Возможно, сейчас и не легче, но есть понимание, есть поддержка. И когда такая поддержка, приятно работать, все спортсмены люди амбициозные, я точно так же ставлю перед собой самые высокие цели и стараюсь их выполнять. Что такое консолидированный зачет? Почему Харьковская область на первом месте по количеству собственных воспитанников в олимпийской сборной? По общему количеству олимпийцев первое место занимает город Киев. Там 50 олимпийцев. И среди них воспитанников именно города Киева это 20 человек. И если взять за основу э, этот показатель, мы лучше. Среди 29 атлетов, которые будут представлять Харьковщину на Олимпийских играх, 25 – это харьковчане, которые родились в городе Харькове, Харьковской области, начинали свой спортивный путь в местных детско-юношеских школах в городе Харькове, либо в области. И дальше по этапам, по вертикали поднимались, учились в школе высшего спортивного мастерства, в спортивном училище. Сейчас они в вузах. Та же Ирина Деха, чемпионка Европы, чемпионка мира по тяжелой атлетике, она начинала свой путь в Барвенково, в детской мужской школе Барвенково. Сейчас она представляет Харьковщину на Олимпийских играх. Я считаю, что все равно надо делать ставку на своих. Что такое консолидированный зачет? Это двойной зачет, это области, как правило, если корректно сказать о своих коллегах, за некоторое время до Олимпиады, понимая, что тот или иной спортсмен с другой области имеет возможность получить олимпийскую лицензию, предлагаем ему определенные финансовые предложение дела, переманивают другую область. И вот вам результат. Хотя на самом деле никто ни, ни копейки не вкладывал в развитие именно своих э, спортсменов. Они получают готового спортсмена. Мы сделали ставку на другую. Мы не стали гнаться за результатом количественным, хотя вы можете заметить, на прошлой Олимпиаду поехало 19 атлетов, а сейчас у нас 29. При этом на прошлой Олимпиаде Украину представляло 245 спортсменов, сейчас 205. В процентном соотношении это э, один из самых лучших результатов, э, который показала сборная Харьковской области в годы независимости. Э, мы должны думать о будущем, не должны жить сегодняшним днем. То, что мы сейчас уделяем должное внимание детско-юношескому спорту, юношескому спорту, это говорит о том, что мы думаем о будущем, закладываем тот фундамент, э, на базе которого э, мы надеемся через какое-то время, э, определенные э, наши харьковские спортсмены будут показывать результаты. И э, при наличии спортивных баз о которых я хотел бы остановиться более подробно при наличии при наличии тренерских кадров мы можем достичь многого у Харькова давние и славные спортивные традиции целая плеяда тренеров знаменитых тренеров начинала свой путь и работает в городе Харькове но давайте вспомним Кожухов, который подготовил герою Украины четырехкратную олимпийскую чемпионку Яну Клочкову. сейчас у нас сколько заслуженных тренеров Украины Наша задача создать им условия для того, чтобы они полноцен... могли полноценно проводить учебно-тренировочный процесс. И не думали, как переезжать. Я ну, ни для кого не секрет, что у нас очень много и спортсменов, и тренеров переезжают в другие страны и тренируют других спортсменов. Там лучшие условия. Я думаю, что этот отток продолжится и после Олимпиады в Рио. Как удержать тренера, как удержать спортсмена. Надо создать ему условия. И наша основная задача ⁇ это создать комфортные условия, для того, чтобы они, им было здесь комфортно работать, комфортно тренироваться. Харьков студенческий город. У нас очень много вузов. Великолепные преподаватели к нам стремятся приехать. Ну, могу с гордостью сказать, что... Последние наши достижения они известны по Украине. К нам очень многие обращаются и хотели бы переехать в Харьков. Все-таки, чтобы у нас был результат, нужна определенная составляющая. Это наличие спортивных баз, современных спортивных баз. Это тренерские кадры и должное финансирование спорта тогда у нас есть будущее. Может, расскажете историю о том, как сборная Египта в этом году впервые попала на Олимпиаду? То, что касается стрельбы с лука и попадания сборной команды Египта по стрельбе с лука на Олимпийские игры, наш тренер э, Виктор Голозюк, тренер чемпионки мира, бронзового призера чемпионата Европы по стрельбе из лука Елены Борисенко, проводил учебно-тренировочные сборы в Египте. Э, специалисты египетская сборная обратили внимание на нашего тренера, пригласили его к себе. Он стал консультировать параллельно. Учитывая, в каких условиях они тренируются в городе Харькове, какие условия предоставил им Египет, он был вынужден переехать в Египет. И впервые команда Египта выиграла африканскую ну, по чемпионату первенства африканской зоны по подготовке на Олимпийские игры стала победителем, и сборная Египта едет на Олимпиаду. Большая заслуга в этом нашего тренера. Можем ли мы создать ему условия? Думаю, что да. Тренируются они на базе Национального университета. Зимой есть тир, ну, можно сказать, в удовлетворительных условиях, а ли там тренироваться негде. Мы ходили, смотрели. Да. Это блочный лук. Мы говорим, они тренируются там на стройке, полустройка, полумусорка. И если создать им условия, тот же Голозюк вернется, тренироваться есть где. Народ у нас очень тал талантливый, и я думаю, что ни одного чемпиона он сможет только воспитать. А то, что касается базы коммунар, у нас их буквально осталось Херсонская область, Львов и Харьков. Это те отголоски, которые остались еще Советского Союза. На стадионе «Коммунар» летом созданы очень хорошие условия. Но ну, для зимы тренируются они в подвальном помещении. Где-то в конце мая, в начале июня я посещал эту базу, смотрел по колено воды, условия, мягко говоря, не спортивные. Даже в этих условиях наш спортсмен, олимпийский чемпион Виктор Рубан смог завоевать олимпийскую лицензию и представляет сейчас нашу команду на олимпийских играх в Рио. О каких условиях, равных условиях мы можем говорить, когда готовятся, в каких условиях наши спортсмены и зарубежные. У нас есть тренеры, они готовы работать. Их результат, их работа, это больше не благодаря, а вопреки. Давайте создадим им условия, и, они и я вас уверяю, они покажут результат. В нашей сборной от Харькова впервые команда из 9 человек по синхронному плаванию. Какие еще новые тренды в Харьковском пуле олимпийцев? Э -э да, э раньше на Олимпиадах представляли синхронное плавание только наши дуэты. И впервые э команда по синхронному плаванию попала э в соревнования по группе. Команда очень сильная, команда уникальная. Мы связываем очень большие надежды на ее выступление в Рио. Также шестью атлетами представлена легкая атлетика. Это прыжки в длину, прыжки две спортсменки, прыжки в шестом, спринт, прыжки в высоту и спринт. Команду будет представлять наш чемпион мира Богдан Бондаренко. Также это, я говорил, 29 спортсменов. Вольная борьба, настольный теннис, бадминтон, большой теннис, Маунтин достаточно маунтинбайк. То, что вы сказали, первый раз представляет Харьковскую область на Олимпийских играх. Я не хотел бы останавливаться на каждом спортсмене отдельно, хотя можно о каждом говорить очень много. Они все по-своему уникальны. Ну, давайте скажем о том, что спортсмен попал на Олимпийские игры. Он уже по-своему уникален. У каждого своя судьба, у каждого свой путь к этой олимпийской вершине. И я надеюсь, что Рио — это будет та вершина, к которой они стремились. И у каждого спортсмена в глубине души есть основная мечта. Чемпионы Европы, чемпионаты мира — это есть. Олимпийские игры — это главное. И полагаю, что нам нужно пожелать нашим ребятам удачи. И будем надеяться, что они хорошо выступят. В прошлом году впервые прошел бал Олимпийцев, бал Чемпионов. В этом году вы собираетесь продолжить традицию? Сама идея э, организации э, бала Чемпионов заключалась в том, чтобы показать э, стране своих героев, сделать праздник для тренеров, для спортсменов. Я думаю, что праздник удался. Спортсмены привыкли быть в спортивных костюмах. Это кимоно, купальники, различная спортивная одежда. Здесь же они вышли в бальных, в красивых вечерних платьях, в костюмах. Была великолепная программа. Уверен, в этом году... Праздник получится еще более ярким, более насыщенным и более запоминающимся. Харьковская область с прошлого года впервые за последние годы участвовала во всех э, всеукраинских соревнованиях детских, юношеских, юниорских. Какие результаты области? По итогам прошлого года Харьковская область э, занимает второе общекомандное место после команды города Киева по олимпийским и неолимпийским видам спорта. Исторически сложилось, что на протяжении достаточно длительного периода времени город Киев лидирует в этом, по этому показателю. Это связано большей частью с тем, что в Киеве более современные спортивные объекты, их большее количество. И город Киев культирует большее количество видов спорта, которые ну, представляют. Если у нас их чуть более 90, то у них более 130. При той поддержки, которая есть на сегодняшний день со стороны областной администрации, областного совета, я думаю, через очень короткое время мы все-таки выйдем на лидирующие позиции и поэтому показателю на Украине. Есть ли взаимопонимание в развитии спорта по линии город-область? Трений у вас не возникает? Ну, прежде всего, во главу угла мы ставим спорт. И э, у нас скажу, хочу сказать, что у нас полное понимание. Если возникают какие-то вопросы, мы их решаем очень быстро, оперативно. Я думаю, что это один из показателей, как должны работать спортивные чиновники. Теперь э, сложный вопрос. Скажите, это правда, что спорткомплекс Авангард снесли, и гимнасты сейчас тренируются в актовом зале дома проектов на проспекте Науки? Спортивный комплекс, который находился на улице Чебатарская, принадлежал Физкультурно-спортивному обществу Украина. И когда я пришел, это был один из первых острых моментов, с которым мне пришлось столкнуться. Там тренировалось несколько э, отделений: э, бадминтона, баскетбола, тоже художественной гимнастики. И он представлял собой печальное зрелище: э, отопления не было уже несколько сезонов, свет э, там две лампочки горела, кое-когда была вода. Все в плесени, все в полуразрушенном состоянии. Никто не занимался этим комплексом. То, что так произошло, то, что этот комплекс перешел из разряда спортивного, возможно, в Камерскую, и потом его разрушили, то это вопрос больше к правоохранительным органам. И если разобраться, для меня непонятно, как могли спортивный объект довести до такого состояния, и в конечном счете он был разрушен. Если мы уже говорили о художественной гимнастике, то на сегодняшний день в Харьковской области нет спортивных залов, которые, которые бы могли тренироваться художественная гимнастика. В чем там проблематика? Высота потолков должна быть не менее 9 метров, не менее, в идеале 13. Где найти такой комплекс? Даже городская школа на Востоке тренируется, это в районе ХТЗ, и там каждые 5 метров идут фермы, и спортсмены уже настолько приловчились бросать свои предметы, чтобы не попадали в этой фермы. За последние 20 лет из новых спортивных объектов можно назвать стадион «Локомотив» и новую трибуну на стадионе «Металлист». Планируется ли что-то построить в ближайшее время еще? Я думаю, что одним из первых объектов, которые мы будем строить в Харьковской области, это все-таки будут многофункциональные спортивные комплекс, в котором обязательно будет зал для художественной гимнастики. Запрос населения на занятия, запрос родителей, у которых есть дети, на занятия художественной гимнастики в городе Харькове огромный, колоссальный. И если мы построим не то, что один, два, три, пять, они будут все заполнены, заполнены до предела, я вас уверяю. Это красивый вид спорта, это спорт, это гимнастика с большими традициями. У нас же олимпийские чемпионки, вы же знаете. Девочки с 4-5 лет э, в базовую подготовку всех видов спорта в ходе гимнастики. И девочки, когда будут э, родители приводить маленьких девочек на гимнастику, они будут закладывать будут те основы для э, осанки, для э, того, чтобы они могли красиво выглядеть. Э, люди, э, родители, когда приводят своего э, э, ребенка в секцию, э, прежде всего хотят, чтобы он был здоров. И в моем понимании, если мы не будем строить бассейны, спортивные залы, стадионы своевременно, то потом нам придется строить больницы и тюрьмы. Я не хотел бы, чтобы мы этого допустили. Помимо города Харькова, есть же еще районы. Мы же все-таки отвечаем за спорт во всей области. Последние два года колоссальный прорыв в развитии инфраструктуры спортивные инфраструктуры в Харьковской области. Мы в этом году, буквально через месяц, сдаем физкультурный э, комплекс в городе Волчанск. Идут работы по строительству физкультурно-оздоровочного комплекса в Первомайске. Район обязательно должен софинансировать, хотя бы в пределах 10 процентов. Mm -hmm. mm -hmm. Это областные деньги, либо это деньги э, государственные по различным фондам. Э, я считаю, что если у нас в каждом районе будет физкультурно-оздоровительный комплекс построен, это будет тот минимум, который мы обязаны после себя оставить. Те темпы, которые мы сейчас взяли, и это вполне возможно. Причем это возможно в самое ближайшее время. Да, Харьков большой город, это мегаполис. Понятно, что большая часть населения живет в городе Харькове, и поэтому сначала нужно обратить внимание на те спортивные сооружения, которые необходимо либо отремонтировать, либо построить именно в городе Харькове. В районах ситуация плачевная. Здесь должен быть комплексный подход. Район, область, город, государство, государственный бюджет. Прежде всего нужно понимать, а что хочет государство в разрезе спорта. Давайте посмотрим все-таки, чем закончатся Олимпийские игры как государство участвовало в подготовке наших атлетов, кто сколько выделял. Я еще раз хочу подчеркнуть, то, что было выделено Харьковской областью на подготовку спортсменов на Олимпийские игры, это беспрецедентные цифры. Здесь можно говорить очень много и о разном, но о работе руководителя надо спрашивать у его подчиненных, у тех людей, за которых он отвечает. В данном случае это спортсмены, тренеры. Сейчас у них Олимпийские игры. Они думают только о результате. Когда они приедут, тогда будут задавать вопрос, а что дальше? А дальше мы должны э, показать дорожную карту. Нам стали верить, те обязательства, которые мы на себя взяли, мы их обязательно выполним.